В Запорожском государственном медицинском университете прошел традиционный украино-австрийский симпозиум по вопросам ортопедии и спортивной травмы. В нем приняли участие известные ученые, практикующие врачи обеих стран. Они утверждают, что Запорожский научный форум имеет не только сугубо научное, но и прикладное значение. Такая конференция важна не только для нашего города. Ведь сегодня здесь присутствуют специалисты со многих городов Украины, и с каждым годом их все больше и больше. Знаете, вот когда послушаешь доклады э, выдающихся специалистов э, и э, примешь участие в мастер-классах, то это, естественно, прежде всего повышение квалификации рядовых наших врачей, практического здравоохранения. Когда собираются единомышленники, когда собираются люди, искренне заинтересованные в своей специальности и искренне любящие нашу специальность эпидетерматологию, это всегда имеет большое значение. Для... Один из президентов Европейской ассоциации спортивной травматологии, хирургии коленного сустава и артроскопии Карл Бенедетто принимает участие в симпозиуме второй раз. Профессор отметил существенные успехи ортопедии в Украине. А его коллега профессор Кристиан Ван высоко оценил уровень теоретической подготовки молодых украинских анестезиологов. В рамках симпозиума также прошла выставка медицинского оборудования, товаров и препаратов, используемых в травматологии и ортопедии.